Барсик караул, хозяин нас предал. Он ушел на работу и не оставил нам совсем еды. Ха-ха, рыжий, ты все проспал. Вчера поставили холодильник, который по требованию дает еду. Окей. Привет, Железный. Дай мне еды. Привет, получи свою порцию. Железный, хочу есть. Дай мне еды. Получи свою порцию. Железный, корми меня. Ваш лимит вышел, обновите аккаунт с завтрашнего утра. Но я к утру умру с голоду. Вот, держите. Это что? Таблетки от жадности. Но я этим не наемся.